Александр Лукин. Давайте попробуем его. Александр обучается на втором курсе магистратуры программы «Физика» и расскажет нам про то, как влияет солнечный ветер на повседневную жизнь людей. Давай спойлер небольшой, сильно влияет? Когда как? Все, отлично. Давайте. Поприветствуем еще раз Александра. Добрый вечер, меня зовут Саша, и помимо Высшей школы экономики я являюсь сотрудником Института космических исследований Российской академии наук. Так, как уже было сказано, как написано в анонсе, речь пойдет в моем рассказе о солнечном ветре, магнитных полях и их влиянии на нашу с вами повседневную жизнь. Ни для кого не секрет, что мы живем в веке высоких технологий, спутниковой мобильной связи, интернета, и, в принципе, мы завязаны на эти вещи сейчас, и никто из нас не может представить себе жизнь без смартфона. Но что если я скажу вам, что Солнце буквально по щелчку пальца может выключить все наши спутники, в том числе и спутники связи? Давайте разберемся, в чем мы тут делаем. Взглянем на этот шедевральный рисунок, представим, что справа от меня находится Солнце, довольно-таки далеко. И дело здесь все в том, что Солнце непрерывно испускает огромный поток частиц, так называемый солнечный ветер или солнечную радиацию. Эти частицы доходят до Земли и взаимодействуют с ней. Но все не так страшно, как может показаться. Нас постоянно не облучает огромным количеством радиации. Природа устроена так, что Земля имеет защитное поле. Это наше магнитное поле. Если бы его не было, то наша планета была бы очень во многом похожа на Марс. И в сущности нашим существованием во Вселенной, в принципе, мы обязаны именно магнитному полю. Разберемся, что же из себя представляет этот магнитный щит. Здесь полезно привести простую аналогию. Представьте, что у вас есть воздушный шарик, и вы очень сильно на него чем-то дуете. Ситуация примерно такая же. Спереди магнитное поле сплющивается под потоком солнечного ветра, а сзади оно сильно вытягивается и образует так называемый магнитный хвост. Вся эта сложная магнитная структура называется магнитосферой. У нее есть внешние границы, которые называются магнитопаузой. Частицы, которые долетают до Земли, взаимодействуют с магнитным полем и начинают двигаться вдоль границы, магнитопаузы. Но здесь есть тоже некоторая сложность, поскольку, в отличие от обычных частиц, частицы солнечного ветра являются заряженными. В основном это протоны. И их движение представляет собой довольно сложную траекторию. Это обычно спираль. И тут есть такой очень важный момент, что в отличие от жесткой границы, частица, двигаясь по спирали, если радиус витка этой спирали будет достаточно большим, может пересечь магнитопаузу и оказаться внутри нашего магнитного поля, то есть здесь. Получается, что частицы постоянно проникают внутрь магнитного поля и начинают двигаться к Земле. Поэтому нет ничего страшного, в обычных условиях это нам ничем не грозит, мы все с вами до сих пор живы. Однако все очень сильно изменяется во время так называемых солнечных вспышек. В это время поток частиц от Солнца существенным образом очень во много раз увеличивается. В результате магнитопауза начинает сжиматься к Земле все сильнее, и наша с вами защита от радиации ослабевает. Все больше частиц начинает проникать внутрь магнитосферы и подходить вплотную к Земле. Мы все с вами знаем, что около Земли вращается огромное количество различных спутников, например, GPS и GLONASS. А их аппаратура зачастую просто не рассчитана на такой поток частиц. И в результате она может просто сгореть, если мы не выключим их вовремя. Но, опять же, не нужно бояться. Вопросами космической безопасности занимаются люди повсеместно в мире, и мы тоже. Кроме того, во время достаточно сильных магнитных бурь мы с вами можем наблюдать полярное сияние, а во время просто катастрофических бурь можем видеть их даже в средних широтах, в том числе в России, например, в Москве. Итак, почему же все это важно? Вся эта сложная деформация, поток частиц называется магнитной бурей. И чтобы понять, как нам действовать во время магнитной бури, что же нам делать, нужно знать структуру границы магнитосферы, то есть магнитопаузы. Наша команда занимается исследованием дальней, так называемой ночной магнитопаузы, то есть она находится с обратной стороны от Солнца. Почему именно эта область? Данные о дневной стороне, то есть с той стороны, которая находится ближе к Солнцу, доступны уже сравнительно давно, с конца 20 века. В то же время систематических изучений ночной магнитопаузы долгое время не было, и до сих пор их не существует. Осознавая важность таких исследований и зная, что их попросту не существует, мы выбрали данную тему. Итак, что же мы хотим в принципе сделать, что же мы хотим увидеть? В нашем распоряжении есть два набора спутников.
спутник, который находится на орбите порядка 200 тысяч километров, назовем его ближний спутник, и спутник, который находится на орбите Луны, то есть это расстояние порядка 400 тысяч километров. Будем называть его дальний спутник. Мы хотим отобрать события, когда они пересекают границу нашего магнитного поля. Как вы думаете, его можно, в принципе, увидеть глазами? Да, все правильно. Его нельзя увидеть глазами. В принципе, камер нету оптических. Даже если бы они были, толку бы не было. Однако на спутнике установлено огромное количество различной научной аппаратуры, которая измеряет свойства среды в той точке, где находится спутник. Давайте посмотрим, например, события, когда спутник вылетает изнутри магнитного поля в солнечный ветер. Мы знаем, что внутри магнитосферы частицы имеют очень высокую температуру. Вне магнитосферы температура является очень низкой. Нас же с вами будет интересовать переходная область, то есть та область, где температура претерпевает изменения. Почему нам это важно? Пространственный масштаб этой области как раз и представляет из себя толщину нашей границы магнитосферы. Как я сказал, если радиус кривизны орбиты сравним с этой толщиной, то частица может перескочить через нее. Так, что же мы получили? На орбите ближнего спутника эта толщина составляет величину порядка 800 километров, то есть примерно как расстояние от Москвы до Санкт-Петербурга. На орбите дальнего спутника эта величина порядка 1300 километров, то есть уже как расстояние до Уфы. Получается, чем дальше мы отдаляемся от Земли, тем толще становится граница. Получается, частицы проще пересечь границу ближе к Земле. Правильно? Нет? Неправильно. Потому что я умолчал одну важную деталь. Радиус этой спирали очень сильно зависит от магнитного поля. А мы знаем, что магнитное поле в продвижении от ближнего спутника к дальнему изменяется примерно в 4 раза, в то время как толщина границы увеличивается только в 2. А чем больше магнитное поле, тем меньше толщина границы. Соответственно, мы можем грубо сказать, что частицы здесь пересечь магнитопаузу в 2 раза проще, чем здесь. Для чего это нам, в принципе, нужно? Что это нам может дать? Зная, где частицам проще пересечь границу, и, в принципе, зная свойства среды с обеих сторон магнитопаузы, мы можем предсказать, сколько частиц, с каких расстояний придут к Земле. Через какое-то времени после начала магнитной бури все это произойдет, поскольку физика частиц здесь достаточно хорошо изучена. Соответственно, что это нам дает? Мы можем скорректировать параметры радиационной защиты спутников, для чего это важно. Мы всегда можем установить огромные толстенные свинцовые плиты на спутник, но у нас есть ограничения по массе, которые мы можем вынести в космос. Соответственно, чем тоньше защита, чем она эффективнее, тем больше нагрузки мы можем вынести. Кроме того, мы можем понять, когда нам стоит наши спутники выключить, чтобы их аппаратура попросту не сгорела, и когда мы сможем снова их включить, чтобы они продолжили функционировать. Все это позволит нам с вами не остаться без связи в самый неподходящий момент. Спасибо. Спасибо большое, Александр, за такое выступление. У меня вопрос, с вашего позволения. Но получается, во время магнитной бури мы будем отключать. Нет. Этот вопрос изучается, и люди примерно представляют себе сейчас, когда нужно выключить спутники. К сожалению, иногда они все-таки могут сгореть, поскольку мы знаем физику здесь. Она изучена уже довольно неплохо. Что происходит здесь, мы знаем не очень хорошо. Если спутник во время магнитной бури будет находиться за Землей, то вероятность того, что его аппаратура сгорит, выше. К сожалению, иногда это случается, да. Поэтому мы этим и занимаемся. Ну что ж, а вот у девушки вопрос. Да, большая просьба, чтобы у нас все было достаточно динамично, большая просьба задавать вопросы тоже динамично и поменьше дискуссий. Спасибо огромное. Поехали. Наташа, я хотела бы спросить, если вот эти процессы настолько сильно могут повлиять на нашу аппаратуру, то, может быть, есть какое-то воздействие на человеческий организм, и как это вообще связано? Вообще, возможно ли такое, что нам будет плохо от вот этих вот ветров? Хороший вопрос, спасибо за него. Ну, во-первых, конечно, с этим вопросом нужно обратиться к биологам, а не к физикам, либо к биофизикам, но некоторую информацию я об этом тоже знаю. Во время магнитных бурь вся эта структура начинает пульсировать.
И ритм этих пульсаций очень часто совпадает со средним сердечным ритмом людей, насколько известно мне. Поэтому, в принципе, есть такая статистика, которая доступна еще из 20 века, что во время магнитных бурь увеличивается количество заболеваний сердечно-сосудистых. И, насколько, опять же, мне известно, многие медицинские учреждения имеют в своем распоряжении изолированную магнитную комнату, куда помещают особо тяжелых больных во время магнитных бурь, чтобы с ними ничего не случилось. Ну и плюс мы знаем, что голова может поболеть во время магнитной бури, но я не могу ручаться, что это как-то связано. Спасибо. Отлично. Вот у девушки тоже вопрос. А что вызывает солнечные вспышки? Довольно сложный с физической точки зрения вопрос. У Солнца есть 11-летний цикл. То есть за 11 лет излучение частиц от Солнца, оно изменяется от минимального значения до максимального. Во время пика очень много частиц летит от Солнца. Тут очень своеобразная физика, простого ответа нет в сущности. Просто, понимаете, чем больше частиц летит, тем больше вероятность, что их полетит еще больше, грубо говоря. Во время пика солнечной активности происходит очень много солнечных вспышек, все это связано с термоядерными процессами. Не могу дать очевидный ответ на этот вопрос, не вдаваясь очень глубоко в физику. Позвольте, может быть, у кого-то на задних рядах есть вопросы? Так, давайте дадим задним рядам немножко спросить, а то их хуже видно отсюда. Здравствуйте, Ольга. У меня такой вопрос. Я так понимаю, что единственный способ как-то бороться с солнечными этими вспышками — это выключать аппаратуру. А нельзя просто делать элементы радиационно стойкими настолько, чтобы они не перегорали? Да, я об этом тоже говорил. Зная, в принципе, свойства частиц, которые приходят, мы можем скорректировать параметры радиационной защиты, но это очень нетривиальный вопрос. То есть люди занимаются этим уже на протяжении порядка 40 лет, с момента запуска первых спутников. Все это очень сложно. Мы можем всегда усовершенствовать ее, но обычно это связано с тем, что мы просто утолщаем защиту, и она становится очень тяжелой. А чем тяжелее защита, тем меньше мы можем поставить аппаратуру на спутник, потому что у нас есть фиксированная масса, которую мы, в принципе, можем вынести в космос. Поэтому в некоторых сценариях проще просто выключить спутник, потому что мы знаем, что аппаратура, в принципе, даже с защитой не будет рассчитана на такой поток частиц. Отлично. Еще вопросы? Вот, на первом ряду, да. Добрый день, я Максим, я социолог, поэтому из большинства слов, что вы сказали, я понял только повседневную жизнь людей. В связи с этим, на самом деле, извините, у меня дилетантский вопрос, но действительно тема заявлена, как влияет солнечный ветер на повседневную жизнь людей. Не могли бы привести конкретные примеры, как я, обычный социолог, могу почувствовать те проблемы, о которых вы сказали? Спасибо. Безусловно. Как я и сказал, солнечный ветер постоянно обдувает Землю, но во время солнечных вспышек его поток очень сильно усиливается. Это провоцирует магнитные бури. И если однажды будете идти по улице, достанете свой телефон, или еще чего хуже, будете ехать по какой-то незнакомой дороге, и у вас отвалится внезапно связь во время магнитной бури, вы очень ярко ощутите на себе последствия солнечного ветра, солнечных вспышек и магнитных бурь. Это одно из проявлений. Кроме того, есть биологические, опять же, факторы, но про них я не могу вам рассказать ничего очень осознанного. Можно я проблематизирую все-таки еще раз тогда это слово повседневность? Вот я из газет знаю, что, например, в 1858 или 1909 году летом была какая-то невероятная адская магнитная буря, на активе было полярное сияние и так далее. И все выключили, телеграф не стал работать и так далее. Вот, повседневно это значит, в принципе, чаще, чем раз в 150 лет. И мой вопрос как бы такой, а сколько сил должно быть, сколько какой силы отклонения от того, что мы знаем, на Солнце должно случиться, чтобы все нагнулось некоторым тазом, и с другой стороны, есть у нас какие-то исторические, кроме вегетарианских газет, источники, чтобы оценивать, как это было в прошлом. Да, спасибо за вопрос. Помимо того, что то явление, которое вы сказали, то событие, оно очень известно, и кроме того, в 1989 году, по-моему, было последнее такое событие,
Все зависит от того, насколько мы будем готовы, то есть насколько мы сможем спрогнозировать, в принципе, то, что происходит. События, которые происходят внутри Солнца, это все только теория, и мы не можем ничего конкретного сказать. Насколько часто такие большие отклонения случаются, люди опять же не знают. Есть разговор о столетнем цикле на Солнце, то есть что такие события могут происходить примерно раз в 100 лет. Но опять же, это все пока не поддается точному анализу. В принципе, это может произойти и завтра, и послезавтра. Может быть, сейчас, допустим, это происходит. Про телеграфные столбы, да, но сейчас такой уже проблемы нет. В принципе, Солнце может отключить даже наши электростанции, поскольку, ну, опять же, за счет накопления большой разности потенциалов просто происходит пробой. Как если вы включите телефон там, в 10 тысяч ваттную розетку, не знаю, что случится, думаю, он просто сгорит. Примерно то же самое. Спрогнозировать это на данном этапе развития нашей науки практически невозможно. Важно только знать, когда нам нужно все отключить, условно говоря, чтобы этого не произошло. Ну что ж, всем спасибо большое за ваши вопросы.